мы решили поспать в ящичке. Новые бумаги появились, места мало. Спим, свесив хвост, да? Ну, а если будет крепатура? Минечка, замнёшь свой хвостик? Лучше давай я тебя на постель перенесу. Жалко мне твой хвостик, Минюша. Заболит хвостик и сама не заметишь, как, да? Маленьким. Ты замурчал, одобрил? Молодец. Буду тогда переносить тебя сейчас.